Я специально выбрал место, где, чтобы вам было веселее, потому что вы сейчас будете слышать на английском и, может быть, еще на других языках. И чтобы не было скучно, потому что мы чаще у вас беспокоим и надеюсь, что то, что говорит это хакера международные с Косово и Сербия, что мои все эти сюжеты и обращения у них в папке для меня держатся, так как они говорят, что всех администраторы и руководство телеканалов в соцсетях, они у них под контролем. Не верю, потому что под контролем преступники должны быть только преступники. Достойные люди, которые они, как только меня толкают на какое-нибудь заседание Евросоюз, Еврокомиссия, Европарламент и Еврокомиссия, саммиты или сенаты, первые у меня будут слова. Сначала работники телеканала, как YouTube канал на первом месте, Facebook на втором месте, Instagram на третьем месте и мессенджеры на четвертом месте, а Google, естественно, как центр управления, на пятом, но надеюсь, что он тоже останется рядом на первом. Давайте сначала мы послушаем на английском языке. Если это английский, потому что чаще меня обманывает, что-то другое пишет. Я выбрал такое место, что вам это интересно. Что это поля, далеко от моего дома. И все равно они вот женщину отправили за мной с ребенком на другой стороне, если вы их аккуратно видите, пока начинает думать на английском языке, будет говорить или нет, но я вам даю возможность увидеть все это поля, где нахожусь я. Ну, это жизнь. Надо бороться, чтобы Путин, Трамп, братьев Суркиса, брат Путина Продиус, Ахмед Карзай, Саид Ибрагим Раиси, чтобы они... Trump's last time to accuse the worthy Biden team is throwing a dirty version as if on the instructions of the dictator Putin to the address of real and coming members of the Democratic Party. Trump thinks that in this way he can put out the fire that he lit in 2009 under the power of President Yanukovych, a close friend of Putin and Bear. A man who was imprisoned for a long time for the rape of underage girls. Trump learned about this that, on Putin's instructions, he and Paul Bonaparte, for their own benefit and interest, financed the election of President Viktor Yanukovych and together with his sons, before my eyes, under Krishna Putin, they earned multi-billion US dollars. But Trump did not expect that Ukraine for him is not Afghanistan. Where hungry soldiers and officers could be bribed on Putin's instructions and 6 years ago they were prepared to voluntarily surrender power to the Taliban. Where Putin and Trump with the help of Ahmed Karzai, Ashraf Ghani, Abdullah Abdullah in period of 20 years. The stay of NATO troops in Afghanistan deposited 1.5 trillion US dollars out of the 3 trillion dollars that the United States and Europe invested in Afghanistan to restore it from complete devastation after the Brezhnev invasion, which turned Afghanistan into ruins.
where 1 million Afghan people died and 5 million left the country, of which this tragedy was repeated by Brezhnev's predecessor, dictator Putin, to Ukraine on February 24, 2022. Glad to see the return of about 50 of his strategic objects in Ukraine. Of which the dictator adventurously carried out these objects with the help of his brothers Prodivises from Kazakhstan, from Karaganda, drug addicts and sportsmen. Under grants to the godfather Medvedchuk from 2000 to 2020 was seized by gangsters, and one of them was rented to me for the entire shopping complex of the Children's World with a total retail area of 6,644 square meters at 78 Mikhail Katsubinsky Street in the city of Vinnytsia. I actually was Putin's tenant from July 2000 to December 2001 after he was accused as a sponsor of Al-Qaeda, where Putin was a supplier of arms smuggling to the Taliban from Serbia and Ukraine against NATO peacekeeping forces in Afghanistan, through whom 2,700 Allied officers and soldiers died NATO during the period of 20 years. The presence of NATO troops in Afghanistan is on the conscience of Putin and his accomplice Trump and Amd Karzai, whose brother, two siblings and father Amd Karzai were recipients of weapons to the Taliban, financed Hamas and carried out what was simply called an attack on Israel. Trump, Putin, Amd Karzai and Saeed Ibrahim Raisi removed NATO from the most important strategic point in the world, Afghanistan. Author, Lexarkarina at gmail.com. Diagram minus 2. Germany Hessen Bruchkobel. Address. Winderker Weg 15 IND. 63486.tel plus 49 1577212978. Telephone plus 49 1577561929. Telephone 01575156 3455. Lexarkarina at gmail.com. Password krinalexar2000@gmail.com. Evgenij Hadaf at gmail.com. davidebg628@gmail.com. kadafmr@gmail.com. max745229@gmail.com. Вы это слышали? Попробую, чтобы, если получится, это поменять уже на французском языке, чтобы также еще наши друзья в Европарламенте узнали, что происходит со мной. Попробуем. Вот. Если это получилось, значит, мы будем слышать еще на французском языке. Trump's last time to accuse the worthy Biden team is throwing a dirty version, as if on the instructions of the dictator Putin, to the address of real and coming members of the Democrat. Я сожалею, что я вижу, что я вам подключил не французский. Попробуем внизу попасть. Trump's last time to accuse the worthy Нет. Biden team is throwing a dirty version. Не выходит на французский. Значит, я постараюсь, что вам это оставить на это, и будем заниматься следующим. Но не знаю, почему у меня на французский ее должны бы взять как положено. Сейчас посчитает. Может быть, это французский. Что?
чтобы... Trumpies last time to accuse the worthy Biden team is throwing a dirty version if on the instruction of the dictator Putin to the address of real and coming members of the Democratic Party. Trump thinks that in this way he can put out the fires at Ely in 2009 under the power of President Yanukovych, a close friend of Putin and Beer. A man who was imprisoned for a long time for the rape of underage girls. Trump learned about this that, on Putin's instruction, he and Paul Bonaparte, for their own benefit and interest, financed the election of President Viktor Yanukovych and together with his son, before my eyes, under Krishna Putin, they earned multi-billion US dollars. But Trump did not expect that Ukraine for him is not Afghanistan, where hungry soldiers and officers could be bribed on Putin's instruction and 6 years ago they were prepared to voluntarily surrender power to the Taliban. Where Putin and Trump with the help of Ahmed Karzai, Ashraf Ghani, Abdullah Abdullah in period of 20 years. The stay of NATO troops in Afghanistan deposited 1.5 trillion US dollars out of the 3 trillion dollars that the United States and Europe invested in Afghanistan to restore it from complete devastation after the Brezhnev invasion which turned Afghanistan into ruins. Where 1 million Afghan people died and 5 million left the country of which this tragedy was repeated by Brezhnev's predecessor, dictator Putin, to Ukraine on February 24, 2022. Glad to see the return of about 50 of his strategic objects in Ukraine. Of which the dictator adventurously carried out these objects with the help of his brothers Prodivus from Kazakhstan from Karaganda drug addict and sportsman. Underground to the godfather Medvedchuk from 2000 to 2020 was seized by gangster and one of them was rented to me for the entire shopping complex of the Children's World with a total retail area of 6644 square meters at 78 Mikhail Katsubinsky Street in the city of Vinnytsia. He actually was Putin's tenant from July 2000 to December 2001 after he was accused as a sponsor of Al-Qaeda where Putin was a supplier of arms smuggling to the Taliban from Serbia and Ukraine again. NATO peacekeeping force in Afghanistan. Through whom 2,700 allied officers and soldiers did NATO during the period of 20 years. The presence of NATO troops in Afghanistan is on the conscience of Putin and his accomplice Trump and Ahmed Karzai, whose brother. Two siblings and father Ahmed Karzai were recipients of weapons to the Taliban. Financed Hamas and carried out what was simply called an attack on Israel. Trump, Putin, Ahmed Karzai and Saad Ibrahim Raisi removed NATO from the most important strategic point in the world, Afghanistan. Au sort, lexarcarina@gmail.com, diagram 2. Germany Essen Bruchkobel. Adresse. Winderkerweg 15 IND, 63486.L plus 49-1577-212-9748. Tel, plus 49-1577-5619-269. Tel, 01-57-51-56-34-55. lexarcarina@gmail.com password crinialexar2000@gmail.com evgenijadaf@gmail.com davidbg628@gmail.com kdafmr@gmail.com max745229@gmail.com. Вы слышали, но только не забывайте, что, к большому сожалению, ни в одну из этих телефонов вы не попадете, потому что это хакеры международные с Косово, которые на вендерские
Вендерский век 15 я вам дал адрес, находится их центр, и я вам в YouTube сегодня и адрес, и самому издание отправил. Тоже распространяйте. Не забудьте, что вы не попадете даже не по телефону, не по этому, потому что, во-первых, вам надо аккуратно, осторожно. Я всем телеканалам, всех соцсетях сообщу, что Макс Макси, два раза пишет, Макс Макси 9551, это не мой адрес в электронный, не мой аккаунт и никак. Это просто вот эта преступная банда Путина, которые их подготовили вот в Сильвербризе при Януковиче, чтобы потом через них изнутри уничтожить Евросоюза, НАТО и Пентагон. Это же люди, особенно Израиль, которые они ненавидят это националистические, исламские, экстремистские, террористические группы Хакера из Косово и Сербия. Они очень глубоко работают на Путина, на Трампа, на людей, сторонников Трампа в Сенате. Не выпускают. Вот представьте себе, что двое девочек только что пришли, они немножко, может быть, дальше пошли. Если я успею, вот я им покажу вам, если вы видите на полях, вот они пришли. Но я зашел там, где у них коляски, детские коляски, сюда не заходят. Я профессионал, я не даю возможность, чтобы враги Европы, Америки, Израиль нас бы могли бы, как-то говорят, опередить. Мы всегда были вперед, поэтому мы построили такой красивый, богатый Америка. Мы построили супер Евросоюз, мы построили Великобританию и самому Израиль. Мы непростые люди. Но мне жало одно, что сегодня ночь, снова мы приходим, как говорят, своим бараном, как по-востоку говорят. В 3 часа ночи я выхожу, сожалею, что некрасиво получается, в туалет. И женщина, ребенка, я вижу, что кричала во сне. Мне было жаль. Мне было жаль, потому что это преступная банда хакера, которая машина их я вам отправил, который был МКК ЕЗ-163, а это уже МКК убрали. Привезли им после смерти Навального около 1000, чуть больше, чем 1000 автомобилей, подарили им, чтобы они успешно потушили. Доложите, пожалуйста, это Даша и Юлия Навального. Им больно будет, но им надо, чтобы узнать, что вот за смерть их хозяин в доме, великий гражданин, великая нация и великий борец. То, что он не побоялся за свою смерть. Он открыл дорогу на окончание срока империи самого жестокого, бесчестного диктатора Путина. А у Путина уже ноль. Когда мы еще будем его изолировать, когда мы их пошли, вот сейчас, которые все посольства, это к нему обращается. Все это посольство ему подчиняется, даже в украинские сейчас, которые вот молдавские, украинские, даже за страны Прибалтики, которые вообще мне страны, и Балкан, они не должны подчиняться им. Но, к большому сожалению, большинство подчиняется Путину. Это жаль. Контролируйте, пожалуйста, друзья Запада, своих посольства и в Евросоюзе, и в Украине, и в Молдове, Белоруссии. Где вы видите, там работает агентура очень... От дворника, потом уборщица, охрана, почтальон, начальник госбезопасности и кадры, сотрудники посольства до... заместители
консула и посольства. Это стыд, это позор. Когда в 21 век мы хотим освободить Россию от страха Путина, а мы его увидим в Америке, в Израиле, в Великобритании, в Евросоюзе, в их посольствах, мы видим опять, что они. Ну что происходит? В Украине я понимаю, что максимум у Зеленского 20 человек, а министерство не 20 работает. Они отправляют, и потом они даже не вернутся назад на родину. Они останутся и будут вот здесь. Почему они 2,5 миллиона составили сильные агентуры Путина в Евросоюзе и в западный мир? Это тех людей, которые он их сюда отправил в разном названии. По работе, в дипломатических, в бизнесовой и разной. И гостевой не вернулись в Россию, не вернулись в Украину, не вернулись в Молдавию, не вернулись в Грузии. Сожалею, что эти же люди сейчас очень сильно мешают. Они стабилизируют обстановки в Европе, Америке, в Англии, Израиле. Они работают день и ночь за Путина. И если находят сторонники так, как я, вы видите, как? Разве это, считаете, что это страна? Вот, я извиняюсь, пускай мне простит этот великий гражданин, который я его уважаю и люблю, Зеленский. Но разве это страна, который посол, консул получает от гражданина, который 38 лет жил, женился на еврейке, сам прадед еврей Лехсар, и имеет огромное достояние, открыл представительство немецкого государства в Украине при последние годы Горбачева, чтобы поднять рыночные экономики и менять старые техника, валяющие Советского Союза, на более развитые передовые технологии Европы. Я выполнил свой долг. Я не только занимался Путиным в 1988-го, по сегодняшний день, я его обновил. Все то, что я делал 200 чем-то видео, вы думаете, что это? А более 4000 обращений. А вы думаете, что это никому не доходило? И все это хакеры обновили? Нет. Они не могут все это обновить. Придадите. Найдите любой мои...